После того, как геймерские гарнитуры HyperX покорили пользователей ПК, бренд взялся из за владельцев консолей. В 2016-м он подружился с Microsoft и выпустил лицензированную версию для Xbox. А теперь наладил свои отношения и с Sony, представив свою первую гарнитуру для PS4. Учитывая, что многие гарнитуры HyperX и так вполне себе работают с плойкой, возникает логичный вопрос чем версия для PS4 отличается от обычных клаудов и вообще есть ли эти отличия? Естественно, от наушников с микрофоном не стоит ждать каких-то новых функций, созданных специально для консоли. Это просто гарнитура, которая лицензирована для использования в паре с ней. Это значит, что ее характеристики чуть скорректировали, и она гарантированно подойдет для PS4, без каких-то неожиданностей или проблем с подключением. Впрочем, явные отличия все же есть. В первую очередь это новый синий цвет, который сразу поможет опознать консольную версию среди остальных клаудов. А во вторую лого PlayStation на основании оголовья. На этих двух моментах внешние отличие заканчивается. Так что в остальном перед нами хорошо знакомый HyperX Cloud со всеми их плюсами. Наушники обладают гибкой и в то же время прочной алюминиевой рамой, мягким оголовьем и амбюшурами с эффектом памяти, а также 53-мм динамиками. Провод оснащен блоком управления с крутилкой громкости и кнопкой включения-выключения микрофона. Подключается гарнитура через 3,5 мм мини-джек. Напрямую соединяйте ее с геймпадом и готово. Никаких переходников не нужно, так что и в коробке их нет. Кроме главного, тут только макулатура. Качество микрофона этой гарнитуры мне уже знакомо. Тут такой же электретный конденсаторный вариант, как и в более дорогой Cloud Alpha. Он съемный на гибкой штанге и с функцией шумоподавления. Сейчас можете оценить качество передачи голоса. Я записываю с максимальной чувствительностью и отключенным шумоподавлением. Конечно, на фоне крутой петли от Sennheiser будет контраст, но как для игровой гарнитуры, считаю, очень неплохо. Само же звучание наушников мне тоже очень напомнило Альфу. Несмотря на то, что у версии для PS4 чуть отличаются характеристики, а именно уже частотный диапазон и меньше сопротивления. Она играет примерно на том же высоком уровне. Я даже заметки по звуку накидала точно такие же, как и в конце прошлого года, поэтому можно сказать, что выводы повторяются. Он отлично сбалансирован, поэтому в равной степени выдает высокие, средние и низкие частоты. По крайней мере, тут нет грубых напора баса, которым обычно балуются геймерские уши. Всего в меру и всего хватает. Причем как в играх, так и в музыке. Я переслушала кучу разных жанров. От мягкого чиллаута до жесткого нейрофанка. И ни разу не было тяги лезть к эквалайзеру. Разве что громкость прикрутить. Ее много. Так что при желании можно на время перепрофилироваться из геймера в меломаны. Если же только игры, то для меня на первый план выходит удобство. С этим тоже все в порядке. Гарнитура садится так, что через пять минут ее просто перестаешь чувствовать. Уши проваливаются в амбюшуры и на них ничего не давит. Это тоже добавляет комфорта. Жаль только, что в коробку не положили еще и велюровую замену, как альтернатива для тех, у кого с таким охватом потеют уши. Минусы: тут только два момента: вышеупомянутое отсутствие велюровых амбюшур в комплекте и большая вероятность потерять заглушку разъема для микрофона. Она никак не крепится, так что если часто снимать и ставить микрофон точно где-то заваляется с концами. В общем-то и все. По итогу имеем всего пару недостатков и кучу плюсов. Достойный микрофон, удобную прочную конструкцию, сбалансированный звук и стопроцентную совместимость с PS4. Хотя никто не мешает выбрать другие версии HyperCloud, подешевле или подороже, они тоже подойдут для поездки. Пишите в комментариях, что думаете о лицензированных наушниках для тех или иных консолей. Часто ли вообще бывало, что гарнитура отказывалась нормально работать с приставкой? Делитесь своим опытом. Также ставьте лайк, подписывайтесь, запускайте в работу колокол и мы скоро увидимся в новых видео. Пока!